Сегодня также прошел семинар в столичном украинском доме. Ученые из Каменец-Подольска обсуждали с преподавателями инновации в украинском языке. Поскольку язык – это живое существо, оно изменяется, кое-что умирает, кое-что приходит новое, много заимствований, многие изменения происходят в непосредственном оформлении терминологии, украинской терминологии, перевода терминов с русского на украинский язык. Приднестровские преподаватели говорили с украинскими учеными-филологами о методиках преподавания языка, обсуждали инновации на лексическом уровне, а также новые словообразовательные формы. Еще наших учителей ознакомили с творчеством молодых украинских поэтов и писателей. А также предложили помощь в публикации уроков, методик и нововведений. По словам украинских ученых, их могут напечатать в университетских сборниках, а также в тематических журналах, выходящих на Украине.